Амон. Золоторогим Амоном проплываешь по египетскому небу. Сушит небо жаркий воздух страсти, медового, милого периода. Каждый год бьешься головой, а скалы, забивая в гневе рога своей ревности, заливаешь золотистым перитом вход, брод, выход, замуровываешь аммонита навечно своей любовью. Не могу ни вдохнуть, ни выдохнуть. Только ты можешь развернуть своим протуберанцем эту древнюю спираль в моем животе. Но ты отпускаешь ее, и она снова сворачивается окаменевшим аммонитом, наращивая лишь еще один слой перламутра внутри себя, как след и воспоминание о твоем присутствии, о твоем жгучем посещении. Надо бы найти хирурга и извлечь сей предмет из себя, отдать камнерезу и распилить его на две половинки, сделать сережки и надевать иногда, чтобы получать твое благословение и достаток. А на ночь класть под подушку, чтобы смотреть прекрасные сны и встречаться с тобой во вневременных пространствах. Амон.